Привет всем! С вами Toyota Carina и гараж 108, город Томск. Сейма мотор. Проблема в том, что машина не едет. По трассе владелец вообще жалуется, говорит, тяги нет никакой. Ну, плюс вот на месте чихает. Наверное, у нее барановирус. Простыла автомашина. Сейчас будем делать ей эту самую, как она сейчас называется? Вакцинация, короче. Вот я уже иголочку здесь подоткнул. Одна подоткнул иголочка, там вот подоткнул вторая иголочка, вот там вот вторая иголочка подоткнул. Все, вакцина пошла. И что мы видим? А видим мы следующее. Вот у нас осциллограф, мотор-тестер, МТ-Про 8 показывает нам следующую картину. А у нас прыгают цилиндры. Вот как-то вот они все подскакивают тут. Периодически как-то что-то подплясывает. В общем, картина такая интересная. Где-то что-то... О, первый вот у нас тут выпал. Кстати, тут вот у нас второй выпал. Смотрите, как он интересно. Тут вот третий выпал. Как-то вот они у нас спорадически. А, первый выпал. Вот как-то странно у нас. Вот они вот выпадают. То. В общем, как-то что-то не того. Что-то здесь вот, ладно. Пусть она работает. Есть еще вот такой Диамаг 8 мотор-тестер, значит, он показывает следующее. Он показывает, что у нас здесь вообще все классно, здорово. У нас время горения у нас ровное по всем цилиндрам. Вот все эти самые моменты, когда у нас все чихает, ничего у нас не меняется, все у нас нормально. Хотя вот тут раз что-то, что у нас тут? Хотя у нас там четвертый цилиндр. Так, но все нормально у нас. По времени горения... Свечивает. По времени горения вообще, кстати, можно сделать вот так же. Вот так отлично. По времени горения все вообще огонь. Так, это вот так вот еще здесь под конец. Ну, в общем, я никакой катастрофы здесь не вижу. Но при этом автомобиль у нас чихает. Вот таким вот образом она у нас ее калашматит. Все цилиндры как-то вот ей не здоровятся. Что мы видим по сканеру ELM 327. Так, ELM 327 нам показывает следующее. Вот такая картинка. Датчик у нас красным горит. Датчик кислороду. Понятно. 1,2 вольта показывает. А почему? А потому что у нас здесь вместо датчика двигателя СМА у нас стоит какая-то хуйня. Так, эта хуйня называется просто чужой датчик. То есть, соответственно, здесь вот какой-то переходник сделан, рукопашный, сам тойотовский разъем. Вот он, провода отрезаны, соединили. В общем, стоит не свой датчик. Необходимо поставить свой. Хотя это же Toyota, она может ездить и без кислородного датчика. Владелец на расход топлива не жалуется. Поэтому тут как бы еще такой вопрос. По-хорошему, конечно, да, надо. Но, в принципе, если исходить из жизненной потребности, то может быть и можно не менять. Ну, посмотрим. По крайней мере, на чихание это влиять не будет никак. Так, смотрим дальше. Также параметры сканера Elmachka 327 нам показывает следующее. Здесь у нас, видите, 320, нет, 35, ну ладно, это не то. Вот, смотрим, у нас здесь ужас, у нас здесь время впрыска 3 миллисекунды. Вот, очень много. Должно быть, не знаю сколько, но много. В общем, много. Все здесь, все скачет, все неправильно работает. Кстати, давайте ошибки посмотрим. Мы же ошибки-то не посмотрели. Вот, у нас же компьютерная диагностика. Надо ошибки в первую очередь смотреть. Датчик выключатель А. Что датчик выключатель А? Непонятно. Датчик О2-1, банк 1. Тут у меня недавно человек приходил, спрашивает: а что такое банк 1? Вот у меня банк 1. Где у меня банк 1? Он думал, банк 1 это банка катализатора. Банк 1. А вторая банка катализатора это банк 2. Вот. Банк 1 здесь. Здесь одна банка катализатора. Поэтому банк 1. Кто не понял, это шутка. Так, ладно. Шутки шутками. По кислороднику понятно, у нас ошибка. По выключателю положения. Давайте просто очистить. Нажмем. Очистить. О, все. Ошибок нет. Машина полностью исправна. Только чихает. Ладно. По датчику дросселя здесь ошибка, видимо, когда-то вылетела случайно. Может быть, кто-то разъем снимал, может еще что-то. Ну, по крайней мере,
Показания датчика, давайте на схеме покажу. Показания датчика меняются. Ну, смотрим. Не успели поменяться. Ну как? Ну, давайте вот так вот. Датчик положения дросельной заслонки. 12,9 сейчас показывает. Ну, скорость обмена сканера с автомобилем блоком управления медленная, поэтому не все показывает. Ладно. Датчик отрабатывает. Пойдет. Но у нас машина не едет. У нас ей очень сильно не здоровится, как попало работает. Кислородный датчик, о, что-то начал тут показывать какие-то значения непонятные. Единичка что-то. А что такое? Ну, короче, непонятно. Да. В общем, вот такие вот значения. По системе зажигания у нас все нормально показывает. Выпадают цилиндры спорадически, больше четвертый выпадал. Чихает машина. И самое главное, машина не едет. Вот беда какая. Владелец говорит, и давление топлива тут уже мерил, и клапан, вот этот вот лягушку, эту, как они все ее называют, ЛБ, Леонберн, ее что-то меняли здесь, там какая-то неродная, говорит, стояла какая-то потусторонняя. Ладно, поставили свою родную, все там отрабатывает, все нормально. Все как положено, но чихает зараза. Будем смотреть. Выкрутил свечки зажигания, и что мы видим? Ну, во-первых, вот резьба в масле, четвертый цилиндр, третья резьба он блестит, вторая резьба блестит, ну, первый только вот более-менее по суше. Плюс сами вот электроды. Владелец, говорит, проехал 15 тысяч на этих свечах, вот внимательно смотрим. Такой вот красивый нагар, вот такой лишайничек. Конкретно масляный, кстати, мотор, видите, да, контрактный, все как положено. Зачем я, говорит, буду ремонтировать двигатель? Я контрактный куплю. Вот, пожалуйста, покупайте контрактный двигатель. Плюс у нас на первой свечке тут вот как бы такие вот рудименты просвечиваются вот, высоковольтного пробоя. Так вот, чтобы видно было на свет. Так, вот они. Как бы, ну, казалось бы, ну вот, что-то черкнуто уже под свечки. Вот. Вот одно место, где-то здесь еще. Ну, в общем, что-то мне свечки эти не нравятся, хотя они как бы двухэлектродные. Все нормально. В самих проводах я здесь, ну, хотя по первому вот видно что-то вот здесь. Вот полосочка какая-то есть, такая незначительная, но и здесь незначительная. То есть что-то тут со свечками, конечно, с самими вот проводами тут. Хотя, в принципе, говорю, время горения искры вроде бы нормальное. Там что у нас 1,6 было. Ну, как бы. Плюс состояние мотора, да, двигатель подъедает масло. 100%. Ладно, но это у нас не самое страшное. Нам же надо понять, что она не едет. Владелец-то хрен с ним, она так почихивает. Тут свечки, провода поменять, я думаю, превентивно придется. Просто уже как взять, рубануть и поменять. А вот с вот этим делом, то, что не едет, это мы сейчас подумаем. Мне подписчики часто пишут, почему не продымил? Надо было продымить, проверить дым. Вот проверяю дымом. Херачит с регулятора холостого хода. Сейчас подождите, пожалуйста, подойду. С регулятора холостого хода херачит дым. Остальное у нас все нормально. По-хорошему, конечно, надо с этим тоже бороться, но на чихание и на тягу это не влияет. В общем, в гараже не сдалась эта машина. Тут поехали на трассу, мерили давление топлива, все нормально. Там параметры, сканер, элмочка, все дела, все нормально. Здесь вот у нас передние горячущие колодки, конечно. А вот барабаны задние, меня, честно говоря, ну как бы тоже очень горячие. Хотя сильно мы тут как тормозили, да, тормозили, но что-то как-то вот и запашок такой, знаете, вот тормозных колодок, его прям в салон затянуло. Есть у меня подозрение, что тупо здесь зажаты задние колодки, поэтому она не едет. Потому что действительно, как бы она газу разгазовываешь, прет машина, вроде едет. Ну, сейчас вот на камеру даже покажем. А вот именно как будто вот чуть-чуть, вот что-то вот чуть-чуть, хотя по всем параметрам все отлично. Так что, ребят, не всегда. Вот запах, да. Чувствуется запах. По-моему, надо тут тормозную систему проверять. Прям конкретно запах колодок паленых. Причем не от того, что мы там дико оттормаживались, экстренного торможения здесь не было. Торможение было штатное. А из-за того, что у нас,
Походу где-то зажаты тормоза. А вы говорите, компьютерная диагностика. Едем. Сейчас на разгонце снимем параметры. Так, вот у нас работа бензонасоса. Все с ним нормально. Педаль в пол. Погнали. Все. О, поперла машинка. Колодки у нас подстерлись чуть-чуть. Давление топлива все держится. Тут переключаемся. Педаль в пол. Пошел разгон. Все отлично. Можно притормозить. Прям ну, хотя, да. Походу у нас просто что-то тут с тормозной системой. Так, ну еще раз, вот скорость низкая, вот еле катимся. Педаль в пол. Давление у нас не просаживается, параметры здесь у нас отличные. Обороты набирает, переключается. Все замечательно. Ну не знаю, тут я не вижу, до чего можно докопаться. Хотя бензонасос, конечно, справедливости ради стоит сказать, что на глухую он давит меньше 5 атмосфер, где-то 4,7. Я бы его поменял все-таки. А по поводу почихиваний тоже все не совсем однозначно. Не могу прям 100% диагноз поставить. Требуется проверка двигателя на холодную, именно на герметичность клапанов. Но, по крайней мере, какие-то данные есть. И вот по поводу того, что машина не едет, я бы все-таки посмотрел бы тормоза. Давайте еще раз педаль в пол. Я проблем не вижу, вообще нормально все. Разгоняется, то есть для своего 7А мотора вполне. Ну вот столько давит бензонасос на глухую. Даже 5 нет. Странный автомобиль. Не зря говорят, надо иногда машине давать, так сказать, просраться. Проехались по трассе, прогазовали и заработало. Как-то даже лучше и по параметрам вот выровнялось, хотя у нас сейчас обороты не сильно высокие и не чекает, и все. Ну, кислородник, конечно же, у нас не работает, но, по крайней мере, время впрыска у нас завышенное, но более-менее ровно работает, и даже без чехотки, без всего. Вот, не знаю, с чем связано, конечно, состояние автомобиля, понятно, что весьма не свежее, несмотря на то, что это якобы контрактные моторы и прочее. Ну, по крайней мере, худо-бедно все работает, давление топлива мы видели, значит, поменять бензонасосы. Моя будет рекомендация здесь проверить тормозную систему на предмет подклинивания. Также, считаю, будет весьма полезным. Я бы все-таки заменил провода, заменил бы свечки. Из-за того, что там есть уже вот этот начавшийся пробой, который потом также стрельнет. Ну и в целом, конечно, вот масло вот этого двигателя понятно. Ну, в целом, что, работает, машина едет, как бы оно ни было. Да, кислородник здесь обязательно, я считаю, что надо поменять, поставить свой. Вот, в целом, тогда система будет как-то более-менее работать правильно. Ну, пока отрабатывает, в принципе, параметры у нас присутствуют более-менее нормальные. Ну, я думаю, что пойдет. На этом все с этим автомобилем. С вами был Гараж 108, город Омск. Ставим лайк. Всем пока.